Только в Украине чиновникам разрешили не доказывать достоверность источников своего дохода. Теперь в декларациях появились огромные выигрыши в лотерею, джекпоты покерных турниров, находки денег просто на улице и даже подарки от инопланетян. Только в Украине ценная бумага продается в рулонах. Только в Украине могут создать самую большую карту страны из колбасы. И на нее приходят посмотреть тысячи пенсионеров, которые эту колбасу уже давно не видели. Во всем мире страны выделяют огромные деньги на озеленение, и только у нас огромные деньги зарабатываются на вырубке лесов. Только в Украине проще купить паспорт вакцинации, чем сгенерить его в приложении «Дия». Только в Украине полиция может изъять самую большую партию наркотиков и перепродать ее по самой высокой цене. Ну, вы знаете, мы верим, что мы обязательно поборем это все. Победим всех преступников и коррупционеров и сделаем нашу страну самой красивой, богатой и цветущей. Вместе с вами, наши зрители. Швидко минає час, робить мудріше нас. Пам'ять змиває кров, втілює любов. Але душа сумна, бо в нас іде війна. І весь шалений світ бачить і мовчить. Знай, моя мила, знай, моя кохана. Ти переможеш усіх пізно чи рано. З добрих твоїх пісень знову прийде весна, скінчиться війна. Засвітить в небесах сріблом чумацький шлях. Засяють золотом храми над Дніпром. Знай, Україно, знай, моя ти мамо. Разом здолаємо все пізно чи рано. Третього та 4 грудня чекаємо всіх у Палаці Україна на зимових концертах Дизель-шоу. Ого! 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 З нами ви точно повірите у новорічне диво.